Сегодня 14 января, время 5 утра. Я сидела дома и услышала страшные стуки из подвала. Я уже несколько дней слышу эти звуки и решил записать доказательства, что кто-то стучит, чтобы позвонить в спецслужбу. И спасли этого человека, я не знаю, кто это, я реально боюсь, и поэтому взяла крестик с собой, чтобы он меня защищал. Ой, мне так страшно, я думаю, может быть, это девчонка русская, я ее встречала иногда на улицах, в подъезде. И думаю, вдруг это ее закрыли в подвале. И не знаю, чем ей можно помочь. Но мне очень страшно. Мне даже мурашки видно через сапоги. Мурашки выступили. Слышали звуки?